Парковаться по правилам и оплачивать стоянку на обустроенных парковках – это не круто. Так считают некоторые особенные водители, обладатели элитных авто и VIP-эксив. Я СБУшник и за парковку платить не буду. Такой железный аргумент услышала наша журналистка, поработав парковщиком на стоянке возле областной прокуратуры во Львове. – как журналисты секретных материалов штрафовали за парковку у львовских прокуроров и СБУшников, смотрим далее. Эксперимент секретных материалов, чтобы узнать, кто и как пользуется услугами платной парковки, наш журналист сам перевоплотился в парковщика. выдали форму ЛКП «Львів Автодор». І я зараз буду працювати паркувальником э, на цьому майданчику біля прокуратури областной під прикриттям. Львов – центр города, платная парковка. Это место мы выбрали неспроста. Каждый день тут много вип нарушителей Важный нюанс – собирать деньги с водителей мы не будем. Здесь самообслуживание. Паркомат возле прокуратуры работает уже почти полгода. Сейчас ходят нас контролеры, Паркування, які фіксують порушення людей, які не сплачують за паркування за послуги паркування, і які паркуються на місцях для інвалідів, Тобто в наші обов'язки входить предупреждати нарушителі або отвістності і вже потім заставляють протоколи і штрафи. Приступаємо Утро робочого дня. Перший інструктаж колеги. Мы не спешимся сразу хватать людей за горло и труситься. Понимаете, mm -hmm. ну, ну, ну давайте мы будем реалистами. Если бы паркомат был досконалый. А вот пятьдесят, где-то за 15 десять мы уже начинаем покупать конкретно. А вот и первые штрафы. Однако и штрафы пугают не всех. Начинаем охоту на вип-водителей. Вот подъезжает автомобиль. На лобовом стекле удостоверение администрации президента. за З вами можна нападати? Ну, да, так. що з президентом переповнено. Ви не знали? Ну і що? Я ж, ви по що, ну, і що? ну як, наганяти, ладно, зараз. Зараз. А як однакові? Держслужба службова машина. Якщо це, то що? Це кладна парковка, це не є службові місця. Заплатить 4 гривны это слишком легче показать удостоверение и избежать этой сумасшедшей оплаты. А

Миллию мы не успеваем. Я бы, ты, там, вот так, класс, Работник СБУ продолжает настаивать. Машина стоит не дольше пяти минут. А это не стоянка, а только остановка. Но у нас есть видео доказательства, которые говорят об обратном. Вы были дольше, не пять минут. Я думаю, это вопрос дискуссийный. То есть вы не будете платить? Я не буду платить. Давить авторитетом и угрожать, на что только не идет представитель правоохранительной системы, чтобы избежать штрафа. Хочу сказать о штрафе, что я не попытаюсь заработать, попытаюсь по-инакшему выручить. Как по-инакшему? Вы сейчас, скажем так, занимаетесь службой в особо правопонимании. Я прошу сказать о вашем призве для подания ответной скарги в

Запись мы, конечно, не удалили и предлагаем вам просто сравнить реакцию других водителей на такие же замечания парковщика. Мы еще раз убедились, законы писаны не для всех. Наш эксперимент подтверждает: обычные водители платят за парковку без скандалов и криков. Но иногда те, кто призван поддерживать порядок в стране, сами же его и нарушают.